Почему вы забыли о этих народных средствах? Действительно, они очень эффективны при острых инфекциях верхних дыхательных путей, ОРВИ и ОРЗ. Меня зовут Александр Василевский, мой блог о здоровье и реабилитации, а также о экологичном снижении веса. Хочешь больше информации на эту тему? Подписывайся. Это элементарное средство парное молоко с медом. Беру в кастрюльку пол-литра молока, довожу до кипения. Конечно, ты можешь пользоваться различными аптечными средствами, но это так себе идея. И в парное молочко, предварительно остудив, добавляю мед. Больше всего мне нравится вересковый. Будьте здоровы, друзья!